Привет, мои хорошие! Пришла посылочка вот такая для бензопилы Эхо. Это пружина стартера, храповика стартера, которую я раньше снимал видео и которую я нигде не мог найти. Пришлось колхозить от Husqvarna брать китайскую за 70 рублей. А она сделана была из незакаленной проволоки, и она в бараний рог у меня загнулась. Короче, это все шляпа. Пришлось заказать оригинал Made in Japan. И теперь мы будем ставить оригинальную деталь. А еще вместе я купил вот такую свечку. Это орегоновская свеча для нашей эхи. Потому что моя китайская, которую я раньше в прошлом году покупал, или год, или 2 года она плавились у нее вот эти вот прям брызги металла на электроде. То есть ее надо выкинуть, поставить нормальную. Так что, ребятки, вот кому надо вот это все добро, я купил за 500 рублей. Ну, какую-то скидку там сделали. Это у нас есть магазин такой. Долго ждал, где-то, наверное, месяц она, эта вот пружина шла. Это что-то нереально. Сначала прислали другую, потом прислали все-таки эту. Короче, за все где-то у меня 2 месяца я, наверное, уже замучился с этой пружиной ждать. Но в нашем почему-то в городе никто не возит запчасти на эти эхи. Ну, возят, но почему-то именно эта пружина не могла до меня доехать. Вот у нас есть магазин мототехника.ру. Я им заказывал. Они, да, из Барнаула мы выслали, а до Бийска она не доехала. Как так? Я звонил, узнавал. Они, ну вот, у нас нету логистической фирмы этой компании, там и ответственного менеджера. Короче, потеряли, пружину. Но все равно это все было. Заказ был на словах, не подтвержденный моими финансовыми вливаниями, так что мне до лампы пришлось в другой конторе 2 месяца подождать и заказать. Так что вот. Эхо 350 ВС пила. Самая классная пила. Всем пока.